Друзья мои, всем привет! С вами Дина и канал Коллекция рецептов. После выхода видео с приготовлением домашнего пшеничного хлеба я получила от вас огромное количество положительных отзывов. Как выяснилось, большинство из вас впервые в жизни испекли хлеб в домашних условиях. И согласитесь, это не так уж и сложно. Зато сколько вы получили удовольствия. Кроме этого, многие из вас просили поделиться рецептом выпечки ржаного хлеба. И сегодня я покажу, как выпекаю такой хлеб. Для удобства вымешивания я, как обычно, воспользуюсь миксером. Но скажу сразу, что это тесто настолько легко замешивается, что вы без труда сможете сделать это вручную. Итак, выливаем в чашу миксера 360 мл слегка теплой воды и всыпаем по 10 граммов сухих быстродействующих дрожжей, сахара и соли. Перемешиваем венчиком, чтобы соль и сахар растворились. Туда же всыпаем по чайной ложке семян тмина и молотого кориандра. Для улучшения цвета, вкуса и аромата ржаного хлеба добавляем 25 граммов ржаного ферментированного солода. Сейчас его купить не проблема. Вот так он выглядит. Из 2 столовых ложек растительного масла одну выливаем в чашу, а остальное нам пригодится чуть позже. Отправляем в чашу 200 граммов ржаной обдирной муки и 300 граммов пшеничной муки. Лучше, если это будет мука первого или второго сорта. Но у меня такой не оказалось. Я использую хлебопекарную высшего сорта. Устанавливаем насадку крюк и на самой малой скорости вымешиваем тесто в течение 5-7 минут. При ручном замесе тесто также необходимо месить 5-7 минут, пока оно не будет отставать от стенок миски. Друзья, хочу обратить ваше внимание. Чтобы всегда получать гарантированный результат, очень важно все продукты взвешивать на весах, а не отмерять их ложками и мерными стаканами. Поэтому в списке ингредиентов я всегда указываю вес в граммах. В результате получается вот такое мягкое и нежное тесто. Если оно еще слегка липнет к столу или рукам, немного смажьте поверхность маслом и округлите его. Миску хорошо смазываем маслом. Укладываем в нее колобочек теста. Сверху его тоже смазываем маслом, чтобы пленка не прилипла. Накрываем миску пакетом или пищевой пленкой и ставим в теплое место для подъема и увеличения в объеме минимум в 2-3 раза. У меня любимое место для подъема теста и расстойки изделий – это духовка. Я устанавливаю в ней температуру 30-35 градусов или просто включаю лампочку, закрываю дверцу, и вот оно, идеальное теплое место без сквозняков. Даем тесту хорошо подняться. На это уходит, как правило, не менее 1 часа. Спустя час вот как отлично подошло тесто. Стол слегка смазываем растительным маслом. Выкладываем на него воздушное тесто. И теперь прямо руками, выпуская из него весь углекислый газ, стараемся распластать в большой прямоугольник. Это тесто очень мягкое, податливое, эластичное и прекрасно тянется. Сворачиваем тесто в плотный рулет, подворачивая при этом края вовнутрь. Краешки теста хорошо защипываем и еще раз прокатываем. Форму для выпечки щедро смазываем маслом. Укладываем в нее заготовку. И теперь ее надо хорошо утрамбовать, чтобы в готовом хлебе не было больших пустот. Отправляем форму с тестом на расстойку еще на 50-60 минут, или пока тесто не поднимется до краев формы.
Достаем подошедшее тесто из теплой духовки и сразу же переключаем ее на 190 градусов. Пусть нагревается. А тем временем смазываем верхушку будущего хлебушка растительным маслом. И как только духовка наберет нужную нам температуру, отправляем форму на выпечку. Я, как правило, выпекаю в течение 35 минут на втором снизу уровне на режиме верхний и нижний нагрев без конвекции. Время выпечки может меняться в зависимости от размеров формы и возможностей вашей духовки. Готовность хлеба в любом случае проверяйте деревянной шпажкой. Через 35 минут достаем готовый хлеб из духовки. Даем ему буквально пару минут постоять в форме, а затем перекладываем на решетку и оставляем до полного остывания. А сейчас хочу показать вам, какой он получается. Хлеб полностью пропеченный, не подгоревший, с красивой светло-коричневой корочкой. Мякиш мягкий, эластичный, не липкий, равномерно пористый, без крупных пустот и непромешанных участков. После легкого надавливания быстро принимает первоначальную форму. Вкус и аромат очень приятные, свойственные ржаному хлебу. Хранится такой хлеб в контейнере с закрытой крышкой при комнатной температуре в течение недели. Друзья мои, я очень надеюсь, что вы воспользуетесь этим замечательным рецептом и испечете такой же вкусный ржаной хлебушек. Желаю всем удачи в приготовлении и приятного аппетита! Если вам понравился этот рецепт, ставьте пальчик вверх. Спасибо, что смотрите мои видео, оцениваете и делитесь ими с друзьями. Если вы впервые на канале Коллекция рецептов, подписывайтесь и нажимайте на колокольчик, чтобы получать оповещения о выходе новых видео. Напомню, что у меня на канале в плейлисте «Тесто» вы найдете и другие интересные рецепты различной выпечки, в том числе способ приготовления белого пшеничного хлеба. Все ссылки на экране и в описании. С вами была Дина. До новых встреч!